Гони телефон, быстро! На, только не ори. А что это у тебя тут за херня? Да я недавно дисплей разбила, блин, вот так починили мне. Так, не, нас забери, я с таким позориться не буду. После других сервисов переклеиваете? Переклеиваем, буквально без шума и пыли. Тем более мы недавно бесполевую комнату купили. A few moments later. О, привет, а мне как раз телефон починили, смотри, даже следов никаких нету. Рад за тебя, но я немного занят. Слушай, кстати, он починил. Так ты мастер, что ли? Ну да. Держи. Погорячился. А если оптом буду приносить, ты мне скидочку сделаешь?